Евангелие Таанна, 16 глава, стих 33. Слава Господа нашего Иисуса Христа. «Сие сказал я вам, чтобы вы имели во мне мир. В мире будете иметь скорбь, но мужайтесь. Я победил этот мир». Сегодня молитва, пророчество, провозглашение за мир и за победу стали основной темой многих церквей, особенно в Украине. Ну и российские некоторые церкви тоже к этому подключились, молясь за победу России при этом. Почему я считаю, что та победа, о которой молятся такие христиане, вообще не является победой? Дело в том, что все царства мира, как мы знаем, являются частью одного царства дьявола. Как дьявол и хвалился Иисусу, когда показывал ему все царства мира и говорил «они преданы мне». И воюют эти царства и народы между собой. Не как конфликт между светом и тьмою, как некоторым хотелось бы верить и представить эту войну. Также это не конфликт и разделение внутри царства дьявола. Нет. Это проявление характера сатаны, который есть человека-убийца и который стремится максимально завладеть душами людей, убить их и погубить, в смысле вечной погибели. Поэтому дьявол, используя национальных идолов, используя разные национальные интересы народов, стравливает их между собой, чтобы они враждовали и убивали друг друга, ненавидели, и тем самым его царство, царство дьявола в душах людей укрепляется. Но мы с вами знаем также истину, что царство мира сего все равно не устоит, ибо Господь Иисус Христос есть тот царь, которому принадлежит власть, над всем видимым и невидимым. И он грядет скоро. Когда он грядет, то царства мира падут, сатана будет связан, изолирован на тысячи лет, и будет царство Господа. Так учит священное писание. Поэтому победа любого из царств этого мира в военных конфликтах не является победой Божьей. Наоборот, я бы сказал, что именно в той стране, которая одержит победу, в военном конфликте. Истинной церкви придется тяжелее в дальнейшем, потому что победа любой страны утвердит и возвеличит ее идолов, ее ценности. В результате многие христиане будут еще больше вовлечены в национальное идолопоклонство, а истинная церковь, которая не поклоняется ценностям этого мира, будет гонима. В Евангелии Тана 15 глава, стих 18-19 Господь Иисус так сказал. Если мир вас ненавидит, знайте, что меня прежде вас возненавидел. Если бы вы были от мира, то мир любил бы свое. Но как вы не от мира, но я избрал вас от мира, потому ненавидит вас мир. А почему мир ненавидит Иисуса Христа? Многие скажут, ну как же, мы живем в странах христианских, здесь и праздники празднуют, и вообще Иисус Христос такая почитаемая личность. Ой ли! Сам Господь Иисус так на это ответил. Иоанна 7 глава, 7 стих. «Меня мир ненавидит, потому что я свидетельствую о нем, что дела его злы». Знаете, истинная церковь, которая несет Евангелие этому миру, а Евангелие всегда базируется на обличении того, что весь мир лежит во зле. Эта истинная церковь всегда будет недовидима любой системой, которая присутствует в мире, любой политической и общественной системой. И здесь не надо никаких иллюзий насчет того, что э, в так называемых христианских демократических обществах, задекларированных и гарантированных в конституциях свободой совести и вероисповедания, что там церкви ничего не угрожает. Это зря вы так думаете, потому что дьявол точно так же атакует там истинную церковь, просто атаки его по учению Валаамову совершенно другие. Об этом нас, кстати, Господь Иисус предупреждал в книге Откровений, в послании семи церквям. Думаю, вы это читали. Что делает мир? Он э, запутывает, вовлекает, обольщает детей Божьих настолько, что они просто теряют Царство Божье в своих сердцах, становятся носителями ценностей этого мира, неосознанно служат идеалам этого мира и просто становятся марионетками системы этого мира. А если кто-то устоит от этого обольщения, если кто-то не забудет, кто он есть, как проповедник истинного Евангелия, начнет открыто выступать против греха, обличать зло, в котором живут люди, призывать их к покаянию, утверждать публично, что нет другого имени, которым надлежало бы человеку спастись, кроме имени Иисуса Христа. И вне Иисуса Христа каждый человек остается рабом сатаны и идет в погибель, если начать это открыто говорить, то вся эта демократическая система тут же покажет свою демоническую сущность. Западная демократия ⁇ это механизм защиты прав грешника, оставаться грешником, но быть уверенным при этом, что с ним все правильно, Бог его любит, и его ждет вечное блаженство. И такая позиция, такая, такие ценности, такие убеждения вообще-то еще более опасны для церкви, для Евангелия, чем открытые нападки, гонения и запреты. Именно, кстати, поэтому сегодня наиболее успешная евангелизация идет не в демократических христианских странах, а в тех странах, где гонения на Христа. Там сегодня самые быстро растущие церкви. Мы должны понимать, что все царства, государства, все люди этого мира, они все находятся в рабстве дьявола. Можно сказать, они все сидят в одной тюрьме греха. И война между народами – это как драка двух преступников, которые сидят в одной тюремной камере и не поделили свою пайку или свою шконку. А мы, пришедшие в эту тюрьму с воли, вообще-то для того, чтобы выводить людей из нее, вместо этого начинаем выяснять, кто из них меньший преступник, ввязываемся в драку на его стороне против того, кто первый начал. Знаете, какой будет итог для церкви? Они-то, эти грешники, одной природы. Они между собой в итоге разберутся и вместе накинутся на тебя, потому что ты для них просто чушпан, который лезет в дела реальных пацанов. Если ты Христов, то ты чужой для этого мира, и мир тебя ненавидит, как говорил Иисус. А поэтому освободись от иллюзий, что можно делать общее дело, иметь общие интересы, ценности и цели с этим миром. Какой вариант завершения военного конфликта я бы мог посчитать лучшим с точки зрения Царства Божьего, с точки зрения Евангелия? Лучшим для Царства Божьего я бы видел такой вариант, когда обе бы эти стороны остановились, каждая признав для себя невозможность достичь своих целей. Тогда, во-первых, прекратили бы умирать люди, что уже замечательно. А главное, пришло бы разочарование у многих людей в тех идолах, за которые они воюют и проливают кровь и свою и чужую, и власть этих идолов на время бы ослабла что открыло бы сердца людей к покаянию и принятию Христа. Ведь и на личном уровне ко Христу человек приходит не тогда, когда он успешен в построении своего личного вилона, а когда он проигрывает в борьбе за свое преуспевание. Разве это не так? Ни одно пробуждение церкви не происходило на фоне политических и экономических успехов страны, но всегда на фоне кризисов и разочарований в прежних целях и идеалах. Вот тогда души начинают искать какое-то новое откровение, кто их спасет. И здесь есть шанс принять это спасение от истинного Бога и Царя Господа Иисуса Христа. Вот почему я считаю, что христиане, призывающие к молитве за победу Украины, равно как и те, кто сегодня желает победы России, что они не правы в своем стремлении сердца. Нам не нужна победа какой-то системы, какой-то структуры этого мира. Нам нужен мир и победа Царства Божьего. Хотя Бог обладит, обратит ко благу все. Даже то, что сейчас происходит, и то, что многие христиане продолжают еще молиться, пророчествовать и вдохновлять себя и других, что все-таки Украина победит. Это Бог обратит во благо, потому что когда этой победы не будет, когда станет окончательно ясно, что напрасно вообще проливали кровь, умирали, тратили ресурсы, силы, средства и не сохранили ту государственность, не сохранили ту землю, за которую столько жертв принесено, то это посодействует разрушению власти национальных идолов над душами людей, и будет для многих в Украине хорошее, глубокое покаяние. А значит, торжество Царства Божьего в их сердцах. Хотя, конечно, к сожалению, также для кого-то это будет ожесточение, отступление от Бога. И вот это вот такой очень печальный момент. Поэтому я бы предлагал молиться и сам молюсь о том, чтобы все-таки победа Царства Божьего совершалась в сердцах людей в эти трудные обстоятельства, которые они проходят. Чтобы человек, который попал в эпицентр этого зла, там в Украине, он мог пережить прикосновение Божьей любви, явление его обличения, его суда над идолами, которым этот человек служил до сих пор, и открыл свое сердце для принятия спасения. Ибо только вера в Господа Иисуса Христа она и есть истинная победа для каждого человека. Как и написано, всякий, рожденный от Бога, побеждает мир, и сия победа, победившая мир, вера наша.